Всем привет! Сегодня я вам покажу, как разобрать ноутбук Asus. Это модель F3S. Первым делом снимаем аккумулятор. Откручиваем винты лючка. Вот здесь, так, не, их два, еще для винчестера есть. Винтики лючка все одинаковые. Для начала я покажу, как просто почистить от пыли. В общем, сделать профилактику. Здесь все легко, снимается этот лючок. Здесь виден вентилятор, радиатор, процессор видеокарты. Поэтому все довольно легко. Накручиваем вентилятор. Легко снимается. Пыль видна. Не знаю, видна или нет вам. Но довольно загрязнен ноутбук. Это уже я вижу не первая чистка. Вот, пломба сорвана. Вот вентилятор снимаем. Крыльчатка несъемная. Так почистим. Послабляем все винты. Также вот здесь вот держится. Все это можно не послаблять, сразу откручивать. Винтов довольно много. Радиатор такой массивный, я бы сказал бы. Вот один радиатор снялся. Я его сразу отставляю здесь. Его надо чуть-чуть продуть. Убрать старую термопасту. Нанести на кристалл новую термопасту. Тут нашему взору открывается отличный кусочек войлока. Сейчас я его покажу вам. Из этого ноутбук очень сильно перегревался. Снимаем. Видите, вот такая вот прелесть. Из-за этого ваш ноутбук перегревается. Теплый воздух не может проходить через радиатор. Из-за этого он не выдувается наружу. Это все чистим, продуваем, меняем термопасту. И если нам нужно сделать только профилактику, в принципе, для профилактики разборка окончена. Если вам надо разобрать ноутбук для ремонта, тогда продолжаем дальше. Я отставлю сейчас вентилятор. Жесткий диск надо достать. Откручиваем винты жесткого диска. Так вот сдвигаем крышку жесткого диска. И вот он, жесткий диск. Так, посмотрим, ничего ли он не держит ничего.
Аккуратно так тянем на себя и вынимаем жесткий диск. Он довольно плотно сидит за счет резиновых уплотнителей. Под жестким диском есть винты. Раз, два, три. Откручиваем их. Откручиваем винты по периметру. Они немножко длиннее, чем вот эти. В таких вот шахтах есть еще винты. Здесь винт подлиннее, отмечено значком. Отсоединю еще сразу антенну. Она чем-то подзалита и довольно сильно окислена. Так, тут все выкрутили. Тут винты, наоборот, немножко короче, чем основные винты. Опять длинный винт. Стандартный винт. Тоже более короткий. Так, это винт клавиатуры, как я понимаю. Ну, стандарты. Так, снимаем оптический привод. Вкручиваем и подталкиваем. С оптическим приводом есть еще два маленьких винтика. Также винт есть вот здесь. Так, вот здесь еще мы пропустили винт. Их довольно много. Так. Вот здесь еще. Так, вроде все. Что там выпало? Какой-то мусор выпал. Вытащили SD-карту. Тут есть еще винты, которые держат петли. Я их потом, наверное, отключу все-таки. Будем снимать клавиатуру. Как обычно, здесь есть маленькие крепления, которые мы поддеваем. Нажимаем, поддеваем. И клавиатура довольно легко снимается. Ой-ой-ой. Она довольно неплохо залита еще, как оказалось. С клавиатурой мы разберемся позже. Подставляем ее.
есть один винт. И шлейфик. Шлейфик отстегиваем. Верхняя крышка будет сниматься, но сначала надо вот эти колпачки снять. Они очень часто у этих всех моделей отламываются, потому что здесь очень хрупкие крепления. Вот здесь он вообще не держится, а двух нету. Колпачки эти убираем. Тут нам нужно открутить все-таки вот эти вот винты. Торцевые. 1 и 2. Они держат петли. Скручиваем петли. Тут винты длинные, как обычно. Отсоединяем. Отсоединяем и утягиваем антенну Wi-Fi адаптера немножко на себя. Смотрим, где она запуталась. Она тут снизу запуталась. Утягиваем ее до конца. Все, дисплей убираем. Под дисплеем есть еще три винта. После того, как мы их открутим, верхняя крышка должна легко сняться. Снимаем верхнюю крышку. Тоже ее вставляем. Так, отсоединим вот этот шлейф. Аккуратно, очень тонкие проводники. Так, наверное, так будет удобнее. Соединяем шлейфы. Очень аккуратно. Взяли такой удлинитель для матрицы. По мне не очень удобно. Так, будем снимать материнскую плату. Посмотрю, ничего там снизу не мешает ей. Вроде все открутили. Вот это вот не будет мешать, я думаю. Откручиваем винты материнской платы. Винт вот здесь. И, по-моему, все. Так, карту на всякий случай тоже вытащим. Вот, мешает. Все, так немножко поддеваем, и материнская плата
Снимается. Корыто отставляем. В принципе, мы систему охлаждения уже сняли, поэтому как бы разборка ноутбука окончена. Всем спасибо за внимание. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Спасибо. Пока.